Здравствуйте! В студии Надежда Саханская. Вы смотрите программу «Актуальное интервью». Как известно, госкорпорация «Росатом» реализует проект строительства атомной станции малой мощности с реакторной установкой РИТМ-200Н в поселке Усть-Куйга Устьянского района Якутии. Сегодня о преимуществах атомной станции и текущем статусе реализации проекта мы поговорим с директором филиала «Росатом Оверсис» в Якутии Алексеем Лаптевым. Алексей Иванович, здравствуйте. Здравствуйте, Надежда. Скажите, а что собой представляет проект сооружения атомной станции малой мощности в Усть-Куйге? Данный проект является у нас уникальным в своем роде. Атомная станция малой мощности на базе реактора РИТМ-200Н. Это первый проект в России, можно сказать, даже во всем мире, который реализуется у нас в Республике Саха-Якутия в поселке Усть-Куйга. Наверняка у такой атомной станции есть преимущество перед другими технологиями производства энергии. Да, эта атомная станция, как я уже сказал, это будет малой мощности, 55 мегаватт. Данная станция будет находиться в условиях Арктики, и впоследствии она будет питать электроэнергией весь Устьянский район. Какие мероприятия по проекту сооружения уже были проведены, скажем, в 2021 году? Данный проект реализуется в активной стадии, есть утвержденный план-график производства. В соответствии с этим планом-графиком работ в 2021 году у нас прошли подготовительные работы в активной стадии, в том числе прошли общественные слушания среди жителей поселка Усть-Куйга. Кстати, хотелось бы отметить то, что жители полностью поддерживают данный проект. Было много участников, проходило эти общественные слушания в июле месяце в самом поселке. И, кроме того, у нас в 2021 году получили мы соответствующие необходимые документы после проведения общественных слушаний. И хотелось бы также отметить то, что в 2021 году у нас была проведена активная работа по непосредственно освещению данного проекта. Необходимые документы были подготовлены для дальнейшей реализации данного проекта. Алексей Иванович, а какие планы на этот 2022 год? На 2022 год у нас уже начинается завоз необходимых материалов для производства строительства административно-бытового комплекса в поселке Усть-Куйга. Оформляем документы, земельные документы. Также закончились дополнительные изыскания, будут закончены дополнительные изыскания, проводятся необходимые сейсмологические работы непосредственно в поселке. Также есть определенный план мероприятий по поводу проектирования. Уже находится в завершающей стадии. Какие плюсы проект несет для Устьянского района и для республики в целом? Это проект в первую очередь является в труднодоступном месте именно стабильная поставка электроэнергии. В том числе будет, все мы знаем то, что там завоз топлива довольно-таки сложная логистика, используют уголь, дизельные автономные станции. То есть там и из-за этого тариф очень дорогой. При вводе в эксплуатацию атомной станции тариф будет снизен порядка, можно сказать, 46-50% будет снижение тарифа на электроэнергию. Также это позволит дать толчком для развития поселка Усть-Куйга, Устьянского района. В частности, это будет стабильная электроэнергия, которая будет поставляться для населения, в том числе и для предпринимателей и производства. Возможно, у наших зрителей сейчас возникнет вопрос, эта электроэнергия будет поставляться только для жителей Устьянского района или сразу для целой группы улусов? Нет, это в частности для Устьянского района. Тогда перейдем к кадровым темам. Будут ли работать на станции жители республики? На сегодняшний день в ведущих вузах страны госкорпорация «Росатом» обучает студентов с республики Саха-Якутия, которые впоследствии будут работать на госкорпорацию, то есть непосредственно в самом Устьянском районе. И данная программа реализуется с целью того, чтобы местные кадры работали непосредственно на атомной станции малой мощности в поселке Усть-Куйга. Некоторые студенты уже учатся в соответствующих высших учебных заведениях. Впоследствии они пройдут обучение и практику на действующих атомных станциях. И после введения в 2028 году атомной станции будут уже там трудоустроены.
В том числе будет привлечено и само население поселка Усть-Куйга, не обязательно на работе на самой атомной станции, а именно вот в том же самой системе ЖКХ. То же самое, например, планируется именно в рамках социально-экономического развития района. Госкорпорация «Росатом» планирует именно в других регионах, где присутствует госкорпорация, где имеются атомные электрические станции, очень много проводится социальных проектов. Например, это дополнительное строительство школ, тех же самых кинотеатров. То есть это даст очень хорошее развитие именно для жителей в плане того, что там население непосредственно увеличится. То есть на станции будет работать порядка 300-500 сотрудников, для которых необходимо создать все условия, и то есть население будет в этом активно вовлечено, в этот процесс. Выходит, что с Устьянским районом будет заключено соглашение по социальной политике. Это будет совсем с республикой заключен данный договор социально-экономического развития всей республики и, конечно, в частности, Устьянского района. Какие мероприятия по разъяснению эффективности проекта вы планируете проводить для общественности в рамках работы с возражениями, потому что их бывает немало? Ну, в 2021 году, как я сказал ранее, было общественное слушание проведены в самом районе. Там были приглашены не только с поселка Усть-Куйга, были с ближайших поселков, с поселка Казачья, Устьянска представители. Кроме того, на общественных слушаниях мы им сказали, что мы посетим их с разъяснительной работой. В декабре месяце мы ездили в поселок Казачья, проводили встречу с населением, поселок Усть-Куйга. Кроме того, в 2021 году был организован технический тур. Там группа из 12 человек посетила действующую атомную станцию, Новоронежскую атомную станцию. Там были представители поселка Усть-Куйга, которые были делегированы с депутатами. Также были участники с Общественной палаты Республики Саха-Якутия, Общероссийского народного фронта и представители СМИ. То есть данная делегация слетала на Новоронежскую атомную станцию и вот увидели, как проживает там население в самом городе, как там социально-экономическая политика госкорпорации «Росатом» проводится. И, естественно, побывали на самой атомной станции и убедились полностью в ее экологичности и безопасности. Подобное мероприятие планируется и в 2022 году, то есть технический тур будет проведен, планируется провести для средств массовой информации, в том числе для желающих активистов, кто этой темой активно интересуется, и чтобы в дальнейшем уже провели именно разъяснительную работу среди населения республики. Атомная станция малой мощности – это, несомненно, интересный проект. Вы можете рассказать нам немного об истории развития этих самых технологий? Да, спасибо, очень хороший вопрос. Используется будет ядерная установка на базе Ритм-200Н. Это новейшая разработка. Мы знаем то, что уже существует на Чукотке в Певеке стоит атомная плавучая станция, которая уже поставляет электроэнергию. Она находится, то есть плавучий атомный ледокол. Такая подобная станция есть. И атомные ледоколы используются и в условиях, скажем так, крайне тяжелых, это в условиях Арктики, в крайне отрицательных температурах. И данная технология уже, как я сказал, выше десятилетиями была опробована, и она полностью безопасна, и доказала то, что она может реализована, и в том числе наземная атомная станция малой мощности. Но, несмотря на это, все-таки атомная энергетика у многих вызывает опасения. Какие гарантии могут быть в арктических условиях? При проектировании все факторы были учтены. Во-первых, это, естественно, отрицательная температура. Данная атомная станция рассчитана до минус 70 градусов. Также она выдерживает сильные ветровые нагрузки, в том числе может полностью выдержать сильный ураган. Также она абсолютно безопасна по сейсмичности. То есть мы можем представить то, что в условиях Арктики плюс в открытом океане используется данная технология уже десятилетиями, полностью она выдерживает сейсмичность. Кроме того, данная атомная станция может выдержать и в том числе и прямое падение самолета. И хотелось бы добавить то, что безопасность, она прямо при самом худшем сценарии, то, что возможен теоретически,
подчеркну, только теоретически, данная атомная станция полностью за пределы нахождения атомной станции, то есть никакой опасности она не представляет собой. Но любая производительность влечет за собой отходы. Каким образом будет обстоять это дело? Да, это очень много вопросов по этому поводу было, то что у нас будет там захоронение каких-то ядерных отходов, такого абсолютно не будет. Атомная станция может беспрерывно работать в течение 5-6 лет, то есть перегрузка топлива происходит в период 5-6 лет. Оно будет законсервировано, то есть оно останется в контейнерах в течение 2-3 лет, должно, как сказать простым языком, она должна остыть, и 2-3 года оно будет находиться в специальной здании на территории именно нахождения самой атомной станции. Впоследствии оно будет перевезено в специальную организацию, которая утилизирует это не на территории Республики Саха-Якутия, это специальная есть организация уже в другом регионе. Алексей Иванович, давайте в заключение. Все же понятно, что это не первая такая атомная станция малой мощности. Впереди будут еще. Какие планы? Да, у госкорпорации «Росатом» большие планы. Очень много зарубежных, скажем так, стран интересуются подобной технологией. То есть это тем самым именно в труднодоступных локальных местах возможность установки атомной станции малой мощности, в том числе получения дешевой электроэнергии. Тем более, где есть сложная логистика по доставке соответствующих, то есть дизельного топлива, например, того же самого. Да? И в 2028 году, когда будет реализован данный проект, очень много иностранных государств хотят у себя подобные станции разместить. И госкорпорация «Росатом» планирует то, что данная технология атомной станции малой мощности на базе РИТМ-200Н будет реализована в других многих странах. Благодарю вас, Алексей Иванович, за содержательную беседу. Надеюсь, что многие после просмотра этого интервью сделают для себя необходимые выводы. Спасибо, Надежда. Напомню, вы смотрели программу «Актуальное интервью». Берегите себя. До встречи.